сразу начинаем включаем В целом, что бы ты сказал по этому матчу, насколько вот как бы наработки предыдущих дней, как бы вы обязаны были их воплотить да, в этом матче, насколько оно получилось? Ну, мы как раз на предыгровой больше тактически нарабатывали и как крайне защитники шире в центре там Чечи или кто-то кто на его позиции там Сидорчук они в центр отскакивали мы бывало вылазили ну, неплохо с обороны поэтому это все нарабатывалось и перенесли это в игру все непростой матч ну как бы и счет соответствует ему ну обидно что в конце пропустили конечно но команда неплохая была было тяжело ну, в физическом плане контролировали мяч я думаю неплохо а вот э, с завершением были проблемы. Перник э, Стява как бы сознательно играет вторым номером, насколько мы понимаем. А, вот. И, ну, во всяком случае, главный тренер отметил, что вот не хватало последнего паса, то есть в завершающей стадии атак. Да, то есть они опускались ниже, и как только у нас получалось их скрывать, мы доходили до штрафной. Тот же я доходил и последнюю передачу не могли доставить точно. В конце пару раз они нанесли угрозу к наш на наши ворота, но я думаю мы не меньше создали. Поэтому ну, как бы это футбол, они атаковали, мы атаковали. Ну таких каких-то опасных очень контратак мы не пропускали, я думаю. Понятно, что вы получили большую нагрузку во вчерашнем матче. Какая сегодняшняя тренировка далась? Да, ну вчера было тяжело. Но ну, сегодня вышли там кор, пробежка. И в удовольствие побегали, поиграли в футбол, побили поворотом то есть только положительные эмоции от тренировки. Ну, вот было соревнование мини-команд. Собственно, команда Александра Хацкевича да. победила. Вот расскажи об этом. Да, они выиграли. Ну конечно, это хорошо. Тренер настроил, они там все бегали, там все старались. Мы немножко, конечно, расслабленнее вышли, поэтому, поэтому они и первые. За счет чего они выиграли? За счет того, что Александр Николаевич их все-таки подгонял, или все же там другие факторы сработали, или он выступал настоящим диспетчером в, в, в этом упражнении? Не, я думаю, думаю, что Александр Николаевич их подгонял, и они старались бегали. Ну, не то что мы не старались, но у них было больше мотивации как бы показать, а мы более там как бы так дурачились и игрались. Ну, собственно, задачи выиграть не было, да, но как бы составляющая спортивный интерес присутствовал. Да, конечно, было интересно. И посмеялись, и где-то зарубы были. Ну, то есть все довольны. А там было еще техническое упражнение, когда нужно было поворотом бить и после подач партнеров с, с, с разных углов квадрата. Расскажи да. об этом. Да, тоже очень интересное упражнение. В сумме получается у тебя 12 ударов с правой ноги, два удара с левой ноги, это в одно касание. Потом прием удар, и, ну, также с правой, с левой, и потом идет подача, ты завершаешь. Ну, как бы, я считаю, очень хорошее упражнение, и побить поворотом удовольствие. Ну, и надо еще, конечно, с пользой это делать, забивать голы. Ну, собственно, как? Ножки что уже налились, все-таки фон усталости, опять-таки, о котором мы вспоминали. Были тяжелые ноги для, для выполнения этого упражнения? Ну да, со стороны вроде смотрел, все бегали, думаю, сейчас выйду, спокойно отбегаю, а уже удар 10, 11 уже заканчиваю, уже понимаю, что это не так легко, как кажется. Ну и при этом э -э, вратари отметили в концовке тренировки что у тебя все-таки самый сильный удар среди партнеров как-то ты достаточно молод чтобы сказать годы тренировок или откуда это у тебя как ты вот наработал такой вот удар это я не скажу что он самый сильный просто не знаю как-то знаете как идет не идет как-то вот наверное на эта серию пошло поэтому вложил силу и так получилось ну а что скажешь о тесте ее? Ты в начале сборов показал себя достаточно э, уверенно, стал настоящим лидером по э, выдержке, по, по вытрывалости. А так получилось, я просто ставил для себя задачу. Нам тренера сказали, там 12-13 минут – это средний результат, и из них надо выбежать. Ну, то есть, э бежал, и как бы когда ну, спрашивал, какое время, уже говорили, там больше 12 минут. Думаю, ну еще, еще продержусь, еще продержусь. И в итоге мы оставались там троем, я пиварич Кинзера, и это, конечно, очень хорошо, когда ты не один бежишь. Когда ты, ты с кем-то бежишь, это намного легче, и как бы ты тянешься за ним, или он тянется за тобой. Ну и в итоге, вот, можно сказать, и они меня протащили, и я их протащил, и хороший результат получился. Не секрет, кстати, что Олег Романович Лужный очень много уделяет внимания защите. Какие тоже лично тебе отдельные советы давал, что тебе помогло, может быть, что запомнилось, и вот что можешь о нем сказать как о тренере, как защитник, если говорить именно об этих функциях. Ну да, если ты с ним попался на фланге с Романовичем, то все, жди подсказок, и он тебе будет рассказывать, как, как принять мяч, как отдать. То есть, ну, он все по делу, я не спорю, все по делу говорит то есть ну, делится своим опытом, поэтому надо слушать и впитывать. Ты, наверное, рад за Колю Шапаренко в том, что он стал твердым игроком основы. Вы, в принципе, в клуб пришли вместе. Да, конечно. То есть мы с Колей тоже очень хорошо общаемся. И я только рад, что он, ну, дай бог, чтобы он остался на том же уровне, на котором он сейчас. То есть у нас что главное у молодых игроков? Стабильность. И я ему желаю только стабильности, чтобы было все на уровне. А себе связываешь ли ты какие-то амбиции с чемпионатом Украины, с Кубком Украины? Все-таки вкус премьер-лиги первого дивизиона национального ты уже почувствовал, знаешь, что это такое? Конечно, хочется играть, особенно в премьер-лиге. Там, я думаю, очень хорошо можно прогрессировать.